для нескольких вопросов открытым возглавляем цены за кузовом лично цены на торжество коммерции до 5 салона на рассоединение врача по странной заседание Борышева и мы уплотнение изъявлено из соцсекрета представитель и так, будь ласка, на сегодня, после

Але хто в тому, що а, деякі моменти, на, тобто, нам потрібен час для обґрунтування своїх відповідь на такі пояснення. Справа в тому, що представник сереча в своїх поясненнях казала, що обказала ще додаткову факту. Тобто у нас була факта виключна. также 4 цифры 53-63, а в появлении а мы будем еще карту 54-57 и третья карта 41-49. А при этом хотелось бы обратить внимание сюда, что у нас... Цифры, 40, Да, да, как, Ну, это номер очень длинный, полностью назвали. Mm а, при этом представитель а, ИСА также предоставила скриншоты, а, где мы на, в принципе, год какие это будет догадаться, какие есть эти Первая карта универсальный год, это 54, а вторая, это на вот именно 53 которую он получил в 13 году. Я не знаю, год, да. То есть вот у него, а скриншота на 41-49 нет. Вот. И мы бы хотели, чтобы нам представитель предоставил какие-то данные, да и том, что он получил эти карты, действительно, за эту инсульту, А где за у, у нас? По какие карты По 53. Да, мая скриншоту. Да, нет, есть скриншот, но она 2014 года. В 2014 году никаких денег на карту не поступало. Представник, позвольте, а может, если он не Так нам сейчас для чего мы во-первых, нам бы хотелось, чтобы нам посетители СИСА предоставили ложное подтверждение того, что он получал эту карту именно в 19 Какую я не ту карту показала? Нет, вы можете на ту карту показали. 41, 49, 43. Ту карту, которую он получил в момент составления анкеты, подписания анкеты заявки на получение кредитного подписания. Яка была открыта, вот видно, по да? датам, еще до 19, 11, 10 года, так? 80-36 профессии. Правильно? 80-36 добыла на карта, правильно? Да. Ну, мы бы хотели, чтобы вы предоставили нам подпись с тем, что он сейчас в это время. Возможно, оно включало эту карту. Ну нам нужна точнее рік, коли скажіть, будь ласка, ми пояснення сьогодні ви готові давати чи ні після цих отримання цих пояснень? Як сюди розуміти? Бо ми вже відкладаємо, відкладаємо, тобто пояснень чи не надійшли, але по повертання пояснення у нас звучать. Тому давайте визначимося. Наразі вам по в результаті цих пояснень. Уважает вообще на даты, вот документы заберечные, чия к судьбу. Ну да, мы можем час, мы можем детей поднять, для того чтобы нам. Делать то, что у нас наши документы очень даже расходятся с тем, что нам предоставили в пояснение. То есть нам нужно еще более внимательно, что именно расходятся. Делать в том, что здесь у нас указывается, какие были предоставлены периоды увеличения кредитного лидера. Допустим, карта, которая семьдесят три. 41. Также в пояснениях сказано, что она не имеет никакого отношения к делу, но при этом у нас распечатки на эту карту есть. То есть а, нам нужно... Нам на банк да. Мы же в банк обращались, нам в банке дали. То есть, люди, как бы... вы же нам не предоставили таких более подробных распечаток, где вы могли видеть, когда были увеличения кредитного лимита, какие конкретно суммы поступили. Вы говорите о 18 тысяч. А, я предоставила вам документы, в которых показано, какие были увеличения кредитного нет, ну полицию, даже... вот Нет, в данном виде я не вижу здесь, если начинать. Я не знаю, без остаток поступительного счет здесь нет. Мы говорили о поступлении на счет. То есть я думаю, о чем поступление? По на кредитную карту. Когда? Чего? Денег. 18 тысяч гривен. Денежные средства на карту не поступают. Образуется кредитный лимит, то есть в расчете задолженности и в выпусках, которые вам предоставлены, отображается увеличение кредитного лимита. Это дата. В расчетах указана сумма, указана сумма тех, которые денежные средства клиентам взяты. То есть сумма его расходов, то есть те денежные средства, которые он взял. Да, у нас есть проводки, я вам не отображены, я вам предоставила, по поводу того, когда были увеличения лимита, но фактически в расчетах указаны суммы, минусом идет, указаны суммы, на которые клиент брал. Денежные средства, оно проводка, ну вы, вы же знаете, да, то есть кредитная карта. Вам, у вас кредитный лимит 18 тысяч, допустим, да? Вы пошли, в, вы пошли в магазин, вы скупились на 2 тысячи. Это же не значит, что вы потратили все 18. 000. У нас отображаются эти 2 тысячи, которые вы сняли, а не тот доступный кредитный лимит, который а уже есть. Для того, чтобы нам показать, в какой период, когда были увеличения кредитного лимита, мы обратились в банк. Нам банк дал распечатку. Вы нам только что пояснить, что вот эти партии, они тогда отношения к телу не имеют. Да, да я теперь это как-то не имею. Нам же нужно теперь подумать правильно изложить свои пояснения, как бы вам возражения возразить. Заборочные. Да, да возражения. Заборочные надо примерно, надо. Кроме того, вот, вот, Владимир Сергеевич на сегодняшний день не помнит, то есть он да, 41-49, когда именно была получена самая карта эта карта нет. Вы сдавали ее через сам задумал. Честно, карты. я, я Это, даже нет. уже не помню. У у нас Куда эта карта? Или она закончилась, или да. ее сдал, выдали другую. Mm -hmm. Просто я по ней вообще не помню. Вот эти вот две голоски, которые были, потом... Ну а до этого у вас универсалка обычная была? Была. Меня... Вы оформляли и не одну. У вас был один счет, вы ей не пользовались. Потом вы оформили еще одну. У меня Но была карта для выплат, у меня были и вклады в Приватбанке. Да. Я же не могу все помнить. Вы бы предоставили нам конкретно за этот период, о котором мы говорим, мы же вам, ну, допустим, мы бы вас предоставили. А где 40 где 49 видно карты и, и движение средств, кредитных средств, по которым он пользовался. Видим, То есть это идет три карты, кредитные карты, которые у него. Из он них делать. две подтверждены, а в третьей нет. а почему она не подтверждена? А где у вас есть? Анкета заявления, заявление да, она подтверждена. Получение этой карты где? Где что он получил в момент подписания эту карту? Он за нее расписался, он ее получил, где карта? Вы говорите, что это никакого отношения к делу не имеет. А где у нас гарантия, что все и 41, и 49 имеют отношение к делу? Скажите, как Вы можете ну, сказать, что, что, что вы получили эту что вы... вы же говорили, что вы получали эту карту. Я, Я, говорил, что... Я говорил, что Голдовские карты, мы говорили о договоре Голд. Голдовские карты, они у меня присутствуют. и. Они есть. Мы просили у вас, чтобы вы именно уточнили, когда они были выданы, эти болдовские карты. У вас здесь по скриншоту, вот у вас даже здесь пояснение написано, что карта Голд универсальная. Какая у нас последняя? Вот 5363, на которую именно иск идет, что она выдана пятого восьмого она заказана была пятого восьмого тринадцатого получала я ее вот у вас на скриншоте написано четырнадцатом году и вот это вот скриншот хочу обратить последний скриншот это вообще скриншот с магазина когда я хотел оформить кредит у меня не было карты никакой вот как раз я заказал карты не было никакой и мне отказали в кредите и что он здесь со скриншот этот делает, с какой именно запрос? Загадки после того, мы его сделали, чем выдача карты? Карта. Ну как клиент приходит, он получает, заполняется анкета заявления, которая обрабатывается раньше, ранее это было так Подавалась анкета заявления, правильно вы приходили, сдавали документы, банк рассматривал вашу заявку, потом вы приходили, получали карту, правильно? Да. Так было. Вот. Да, потом, потом, потом она активируется через СМС сообщение. Вот. И в банкомате вы потом ее активируете. Да, но ведь в этом э, анкете заявления не написано, что именно вот это, которую вы делу предложили, что именно вот эта вот карта, которую вы говорите, 41-49, что это именно анкета заявления на эту карту. Там же не указано, что это периоды, анкета. Где у вас был период, об этом мы вам говорили. Мы вам говорим уже третье судебное заседание что до этого были у вас отношения с ним? А, были, были? да, И, скорее всего, это были ранее, периоды, 2007, либо 8, либо 9, -го. об этом идет и речь. Он мне отрицал. Смотрите, Я же и говорю о том, что ранее вы, может быть, и получали, к сожалению, ну, я узнавала, у нас данных нету ранее. То есть вот эта вот информация, которая есть, то я предоставила. Возможно, вы ранее и оформляли, у вас был, был кредитный счет, но вы им не пользовались. То есть, вы карту оформили, но вы ей не, не пользовались. Траты у вас начались только с 2011 -го года, правильно? Ну как-то нет, у меня была клубничка, я и раньше пользовался клубничкой. А, то есть была у вас клубничка, которую я да? была... получал? Ну, не было ясно, я не дал уже все Но карточки эти, я и говорил, что те, которые у меня предыдущие были, карты кредитные, они были закрыты, и под ними у меня никаких не было. Счет. У вас открылся новый кредит. Ну, со старым лимитом вы получили Gold, правильно? У вас была универсальная карта, на котором у вас была сумма. Вы снимали, вы пользовались универсалкой, правильно? Потом вы пришли, закрыли ее и перевыпустили голд карту, правильно? На котором сохранился тот кредитный лимит, который был у вас задолженность, и у вас добавилась еще сумма. Так, Нет, кредитный лимит. Вот универсальная, а с простой карты. Я понимаю, знаю, что это речь. Это простой универсальной карты. Так? Да. Ну, так мы говорим вам, что заявление, вы же только что сами сказали, подписал заявление, все черень день получил. Подписал заявление 19, 11, 2010. -го карту вы получили получил 15, Но это не на следующий день, это же в этот же день. И я, например, хорошо знаю, что когда получают карту, вы списываете, есть расписки у него, есть все данные о получении карты, но не может такого быть. Обязательно фотографируйте. Ну, или расписывается хотя бы. Как можно просто так дать карту и нигде не, при этом не зафиксировать, что он получил ее с таким вот лимитом большим? У нас я есть просто помню, данные, что, что, что карты обычные и закончились. И вы я ими не пользовался, они закончились, у меня по ним долгов не было. Мне из банка позвонили, сказали, что мне, так как у меня кредитная история хорошая, мне э, дают карту ГОЛ. Я пришел в банк, мне выдали. Вот эти карты ГОЛ от 2011 -го года и от 2014, они у меня сохранились, и я их помню. Те карты у меня были закрыты, поэтому я не помню, что вот эту вот карту... Обычную 4149, которую вы пишете, что 19, 11, 10. Но она была, я же номера карт тоже не записываю, не запоминаю. А у вас должны быть данные, когда она была выдана, что это за карта? Я должен был да, за нее подписать. Я вам ответила, вот. То есть в пояснениях есть 4149 карта, когда она была открыта. То есть, э, это подтверждает то, что... Зрозуміло. <пробітник> немає заперечень у представника позивача надати час для підготовки заперечень з приводу додаткових пояснень, які здані до канцелярії суду, представникам ПАЗВАЧ. Якщо немає, тоді суд ухвалять задовольнити клопотання, до початку. 21-маленькое не, не может нет. ну то 24 10, 30. 24-й 24-й начальная, 20-й двенадцатая тридцатая первая, 27